Всем привет! Сегодня буду менять опоры стоек. Захрустели, затрещали на щебенке. Плохо себя ведут уже, пружину уже слышно. Будем менять. Для этого нужно загнать автомобиль либо в гараж, либо в яму, кому как удобно. И ставим на домкрат. Ставим автомобиль на домкрат, откручиваем колесные гайки. Так, сняли колесо. Для снятия стойки нам потребуется открутить гайки поворотного кулака, выбить болты, болт крепежа кабеля АБС, болт крепежа шланга тормозного и гайку стойки стабилизатора. Так, поворотный кулак освободили, стойку стабилизатора освободили, крепеж кабеля АБС освободили, крепеж шланга тормозного освободили, и осталось у нас только сверху освободить вот эти шпильки. Их, по-моему, на 14. Да, все освобождаем. Так, все, открутили стоечку. Вот она в таком состоянии. И чтобы поворотный кулак не падал, я подложил такое вот бревнышко, чтобы шрус нормально себя чувствовал. А стягивать пружины будем вот такими стяжечками, попробуем. У меня есть две таких, еще одна вазовская, по-моему. Ну все, пробуем. Все, стянули пружинку, чтобы у нас свободнее уже здесь крутилось. И откручиваем на 19 вот эту гаечку. И разбираем. Снял опору верхнюю. Так вот она выглядит. Влево-вправо, влево-вправо. Вот весь подшипник у нас развалился. Сейчас будем освобождать вот эту вот резиночку. Все почистим. Вот этот подшипник убираем. Все почистим и ставим заново. Вот стоечка в разобранном виде. Все детальки почистил от грязи, от ржавчины. Вот это новый подшипник. Встает он вот на эту чашку. Закрывается вот этой. Запрессуется. Нормально будет. А потом все с пружиной ставится. Собирается в обратном порядке. Ну все, осталось только поставить на автомобиль и закрутить шпильки. Шпильки я вытащил. Сейчас вставлю. Ну и, соответственно, вторая сторона аналогично. Счастье!